Черный кот. Ходит, бродит черный кот. Он по улице идет. Только люди от кота побегают кто куда. Кто через плечо плюет, кто-то за угол свернет, кто-то вдруг назад пойдет. Всем мешает черный кот. К старичку подходит кот. Брысь, кричит сердито тот. Что встал черный на пути? Не даешь ты мне пройти. Мимо тетенька прошла, в свой подъезд она зашла и закрыла плотно дверь. Уходи отсюда, зверь. Вот мальчишка подбежал. Ой, кот черный, он сказал, в школу лучше не ходить, можно двойку получить. Прибежал кот на базар. Прячут продавцы товар. Эй, не подходи сюда, от тебя одна беда. Не возьмет в толк черный кот, отчего честной народ так к нему несправедлив. Ведь умен он и красив, вроде кот и не дурак, только не поймет никак, что в одном виновен он, в том, что черным был рожден. Очень здесь простой ответ. Черный кот — источник бед, а приметы люди чтут, верят, что они не врут. Тут девчушка подошла, на руки кота взяла и спросила: «Эй, черныш, что на улице стоишь? Отнесу тебя домой, будем жить одной семьей, с мамой, папой и сестрой, и, конечно же, со мной». И с тех пор наш черный кот у девчушки той живет. Каждый день пьет молоко, хорошо ему, легко. У окошка кот сидит и на улицу глядит. Чернышу дождь нипочем, у него есть теплый дом. Коль в приметы веришь ты, помни, черные коты не всегда беду несут. Мы рассказ закончим тут. Черный кот. Ходит, бродит черный кот. Он по улице идет, только люди от кота